Баскетбольные поединки у лицеистов проходят теперь куда оживленнее. Нешуточные страсти на спортивном поле теперь разгораются регулярно. Благодаря новому покрытию мяч отскакивает идеально. Теперь уроки физкультуры только в радость. Здесь поменяли все от пола до потолка. Буквально обновленный зал для ребят как дополнительный стимул заниматься спортом. Спортзал намного лучше стал после перестройки. Намного легче играть, интереснее. Позитив есть. Намного легче играть в баскетбол, потому что обновили пол, меньше травм. Во-вторых, обновили кольца, сетки. Комфортно очень. Спортзал был и до этого хороший, но сейчас он стал более красочный. Тут приятнее заниматься. Мы приходим, занимаемся. У нас бывают минутки, там мы зарядку делаем, потом играем в баскетбол, можем выбрать, за какую команду болеть. Очень интересно. Необходимость обновить спортзал назрела давно, говорят в лицее. Вентиляция, окна, пол и спортинвентарь. Отремонтировали оба зала, большой и малый, для младшеклассников. Обновили также и раздевалки вместе с санузлами. Работы по капремонту спортивного зала начались в апреле 2022-го. Строители постарались завершить все работы до начала нового учебного года. Были заменены стеклопакеты. У нас был только один стеклопакет, и холодно было очень. Сделали еще дополнительные стеклопакеты. Сделали также защитные экраны и на батареи, и на окна. Тоже в гардеробных санузлы были полностью исправлены, починены, сантехнику они поменяли. В гардеробных также сделали дополнительные места для того, чтобы переодеваться. На втором этаже в маленьком спортзале также они и покрасили полы, и разметку сделали. А вот у Сунжинского лицея все обновления еще впереди. Учреждение построили только в 2016 году, но спортзал уже успел порядком обветшать. Пол, стены, потолок – все нуждается в ремонте. Зал для спортивных занятий перестал отвечать современным стандартам. По стенам пошли трещины. В не лучшем состоянии пол, двери и гардеробные. Полы пришли в негодность, защита батарей, система отопления, освещение слабая, соответственно, вентиляция. А так, в принципе, санузлы, можно сказать, отметить, душевые кабинки. Что они, в связи с тем, что ремонта не было. Модернизация спортзала в регионе началась в 2015 году. За это время в общей сложности удалось отремонтировать спортзалы в порядка 80 образовательных учреждениях. В этом же году в рамках нацпроекта образования и его подпроекта «Успех каждого ребенка» в Ингушетии планируется создать современные условия для занятий физкультурой и спортом в еще нескольких школах. Данный региональный проект он входит именно в указ президента России Владимира Владимировича Путина о стратегическом развитии Российской Федерации до 2025 года. И данное мероприятие очень ценно для нас, так как в рамках данного мероприятия мы можем полностью обновить инфраструктуру спортивную в наших школах и создать именно надлежащие условия для занятий физической культурой и спортом в соответствии с современными требованиями и нормами обучения, которые предъявляются к организациям общего образования. Мы планируем, провести ремонт спортзалов на базе 2 школ, установить спортивные площадки на базе 4 школ и создать спортклубы на базе 6 учреждений. К ремонту в этих учебных заведениях приступят уже в апреле, чтобы следующий учебный год школьники смогли заниматься физкультурой и спортом в обновленных залах и площадках. Тамара Хашагульгова, Асхаб Белакиев, Новости 24.